Привет! А информационным партнером этого видео выступает Европейский Союз. И спасибо им за широкую рекламу моего нового видео. Ведь сегодня мы будем строить танк «Леопард» в цветах Вооруженных сил Украины. И начнем мы с обзора коробки. И что мы тут видим? Что это совместная модель фирмы «Звезда» и «Итальери». А сам основной немецкий боевой танк «Леопард» стоит где-то в пустыне, в гористой местности. А турецкий флаг нам показывает, что, скорее всего, это зона действия где-нибудь на сирийской территории. А на боковичке мы можем увидеть, что эту модель мы можем купить только на территории бывшего Советского Союза. И при этом для 35-го масштаба здесь всего лишь 200 деталей, что довольно мало для такой большой боевой машины. Смотрим, что внутри. Нас встречает схема окраски. И «Звезда» нам предлагает несколько вариантов окраски разных стран НАТО, таких как Турция. Тут также еще один турецкий вариант. Есть вооруженные силы Германии, вооруженные силы Швейцарии, а также Испании и Польши. Смотрим на детальки. И они тут сделаны в таком песочном пластике, и это довольно удобно. И интересно, что гусеницы сделаны из какого-то резиноподобного материала. И теперь посмотрим вот на декаль, но мы ее видели на картинке. Итак, приступаем. И первый шаг – это сборка ходовой части. А купить модели танков «Леопард» всех видов вы можете в интернет-магазине «Модельная лавка». Быстрая доставка разными курьерскими службами, в том числе и СДЭК и Почта России. Скидка для постоянных покупателей и акция «Любимый производитель» делают этот магазин одним из самых лучших магазинов для моделистов. А делая свой первый заказ вот с этим промокодом, у вас точно будет скидка в 500 рублей. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео. А теперь я перехожу к установке самих катков. И пока я их собирала, я заметила неточность. На схеме написано, что нужно сделать их 6 штук, но на самом деле их 7. Так что учтите эту особенность. И также я собрала ведущие звездочки. Давайте начнем установку с них. Просто в отверстие устанавливаем. Качество сборки мне на данном этапе очень даже нравится. Не считая, конечно, вот этого небольшого расхождения с инструкцией по количеству катков. В целом модель имеет очень мало литьевых дефектов и при этом довольно хорошую стыкуемость. Ну а больше контента обо мне вне моделизма или неудачные дубли моей Ну а больше контента обо мне вне моделизма и неудачные мои эмоциональные дубли вы можете найти на моей страничке на Boosty. А также вы можете поддержать там мою работу. Ссылочка на Boosty есть в описании к видео. А также большое спасибо моим спонсорам, которые поддерживают меня через функцию спонсорства и на YouTube, и через ВК-донат, и в моей группе ВК. Ссылочка на группу также есть в описании. А в группе я публикую мои текущие стройки и также работы моих зрителей. И теперь устанавливаем верхнюю часть. Она должна как бы немножко стоять на задней части и ложиться вот здесь вот впереди. Значит, мы сначала смазываем клеем. Ну вот. И наш танк уже приобретает свой внешний вид. А следующим шагом я буду собирать башню. Какую-то мелочевку я приклеила за кадром. Например, вот эти лючки и антенны. И теперь я хочу ее закончить при помощи вот этой детали. Это нижняя часть башни. Просто ее вставляю. И как раз на месте контакта этих двух деталей клей должен его зафиксировать. Теперь ее нужно установить на сам корпус танка. Тут не нужно использовать клей, достаточно совместить пазы и повернуть. И мой танк готов. Я не стала приклеивать вот эти вот защитные экраны на гусеницы, потому что они мне помешают в окраске. Начала я окраску кошечки с грунтовки. Грунтую я аэрозольным грунтом от фирмы «Звезда». И чем мне не нравятся модели современной бронетехники, так это своими огромными размерами. На этого огромного «Леопарда», наверное, ушла половина баллончика. Зато благодаря аэрозольным краскам даже новички смогут попробовать качественно покрасить свои первые модели. Вам для покраски даже не нужны аэрограф и окрасочная камера, а слои краски получаются довольно ровными и красивыми.
Грунту надо высохнуть хотя бы 2 часа, чтобы приступить к следующему шагу. Наношу основной слой краски, и я буду красить леопард в стандартный камуфляж НАТО. Наверное, именно в таком виде танки будут поступать в вооруженные силы Украины, прямо со складов. И в качестве базовой краски я, по иронии судьбы, буду использовать цвет 4BO тени из набора цветовой модуляции советской техники от фирмы Gemscale. Мне кажется, этот оттенок идеально будет подходить под цветовую схему НАТО. Крашу я без особых изысков, так как я уверена, что любая более-менее продвинутая цветовая модуляция будет не видна под слоем камуфляжа. И краски на эту громадину опять ушло очень много. И вообще модели современной бронетехники я предпочитаю в 72 масштабе. Например, у меня недавно выходило видео с танком «Армата», и вот он как раз был в удобном для современной бронетехники 72 масштабе. А это и видео ищи на моем дзен-канале. Пока корпус сохнет, я займусь грунтовкой и окраской гусеничных лент. На них тоже уходит очень много краски и грунтовки, но мне надо добиться очень хорошего качества покраски, так как на резину, как правило, очень плохо ложится краска, и при сгибании ленты в процессе ее натягивания краска может треснуть. Но в моем случае этого не случилось. Перед нанесением камуфляжа я окрашу резиновые бандажи катков, а потом после окраски я натяну гусеницы и закрою все это экранами, так как камуфляжная схема окраски распространяется и на них. Бандажи катков я окрашу украинскими красками от фирмы ICM. А теперь я попробую воспользоваться новым для себя приемом. Раньше для нанесения камуфляжа я использовала маски из модельного скотча, но на этот раз я хочу попробовать воспользоваться жидкими масками от Gemscale. Это латекс в жидком виде, то есть после нанесения он должен застынуть, а потом легко отодраться от поверхности танка. Но у меня что-то пошло не так, но об этом чуточку попозже. И надо дать маскам высохнуть, а для этого нужно подождать чуть менее часа. И леопард снова отправляется в окрасочную камеру. Я наношу коричневый камуфляжный цвет. Основной минус такого подхода — я не вижу, где я нанесла эти маски, и мне во избежание неокрашенных поверхностей приходится раскрашивать буквально весь танк. И это не очень практично. Второй этап в нанесении камуфляжа, и я снова наношу жидкие маски, но в этом, возможно, и была моя ошибка. Наверное, мне стоило бы снять первые маски, а уже потом наносить вторые. А у меня получился винегрет из масок и краски, и, видимо, поэтому маски у меня очень сложно отходили с поверхности модели. Мне пришлось стирать маски ластиком, из-за чего на некоторых местах модели у меня повредился лакокрасочный слой, и мне пришлось кое-где подкрашивать. А теперь я наношу черный камуфляжный цвет, и я использую для этого краски от Pacific 88 цвет NATO Black. И вроде бы это кажется логичным, но опять из-за того, что я не вижу, где я нанесла маски, мне приходится окрашивать весь корпус танка, и из-за этого опять повышается расход краски. А поскольку у меня возникли проблемы с удалением масок и у меня повредился окрасочный слой, я решила нанести на леопард несколько сколов. Делать я это буду при помощи спонжа. Я рисую 2 вида сколов. Это первый – это сколы камуфляжной краски до основного цвета, а второй – это уже до металла, так как леопард у меня будет не первой свежести. Сколы на краске танка будут вполне уместны. Появление этой модели стало неожиданностью для меня, да и для большинства моделистов. Звезда с давних пор переупаковывает модели фирмы Итальери. Большинство полюбившихся наборов звезды были изначально разработаны итальянцами. За примерами далеко ходить не надо. Я пару лет назад строила модель истребителя Ла-5FN. И вроде бы это наш самолет, а история модели началась в 70-х годах прошлого века в Италии. Так и тут. Модель леопарда была создана в далеком 1985 году. Помните, как Дмитрий Анатольевич запретил нам возвращаться в 2007 год? Так вот, благодаря новинке от фирмы «Звезда» мы возвращаемся аж в 1985 год. А зачем это надо было «Звезде», мне не очень понятен этот шаг, хотя у него есть и рациональное зерно. Танк «Леопард» — это самый хайповый и распиаренный на данный момент танк. Сколько было вокруг него шумихи. А сколько их поставят, и сколько и каких модификаций? Видимо, на волне этого хайпа «Звезда» быстро договорилась с итальянцами о выпуске этой модели в России. А итальянцам, видимо, было и не жалко, ведь модель сама по себе старая, и своих денег она уже заработала. На рынке есть более современные модели танка «Леопард». Но найти их можно в большинстве своем в специализированных магазинах для моделистов, например, на модельной лавке. А этот «Леопард» больше рассчитан на случайного покупателя в книжном магазине или же в популярных магазинах для творчества. А о «Леопарде» разве не слышал лишь только тот, у кого не работает интернет и телевизор?
А среди таких вот обывателей звезда как раз и ищет себе потенциального покупателя. Я покрыла модель танка глянцевым лаком, чтобы нанести смывку. При помощи смывки я выделяю рельеф немецкого танка. Смывка – это жидкая масляная краска, которая отлично затекает в углубление модели, а удаляю я ее при помощи тряпочки, смоченной в white спирите. И я хочу сделать танк грязным, и один из приемов, который мне в этом поможет, это метод масляных точек. И я не буду сильно их растушевывать, чтобы оставить следы грязи и потеков после дождя. Но еще загадочнее и одновременно забавнее мне видится факт исчезновения модели леопарда и самолета F-35 с официального сайта звезды. Я как-то зашла на их официальный сайт, чтобы взять картинку бокс-арта для обложки своего очередного видео. И меня ошарашил тот факт, что по запросу «Леопард» находится только оригинальная модель бронированной кошечки от Итальери. Также на сайте не оказалось модели F-35. Я, конечно, не конспиролог, но что-то тут не так. Неужели руководству звезды позвонил кто-то из администрации президента и вежливо попросил убрать эти непатриотичные модели с сайта? Но ведь врага надо знать в лицо. Может быть, в таком случае убрать и модели тигров и пантер? Короче, это очень странно. Но на модельной лавке все еще можно найти эти модели. И еще какая мысль. Если звезда убрала их из своего репертуара, то значит совсем скоро эти наборы станут раритетными. Так что коллекционеры редких наборов, поспешите. Окрашу мелочевку кисточками. Мне надо окрасить смотровые приборы, коих на танке очень много, и шансовый инструмент. Для окраски украинского танка отлично подойдут украинские краски от ICM. Я сейчас параллельно работаю над моделью танка Т-44, и в процессе работы над ним я решила углубиться в историю его создания. И вновь страницы книг о советской военной технике возвращают меня в Харьков, одной из танковых столиц Советского Союза. Именно в Харькове родились многие известные образцы военной техники. Даже в танковом музее в Кубинке есть отдельный павильон, рассказывающий об Харьковской танковой школе. А для тех, кто прогуливал географию, напомню, что Харьков сейчас находится на территории Украины. И за годы независимости местные власти успели потерять знания одной древней и более технологически продвинутой цивилизации. Но зато сейчас они очень радуются, как дети, немецкому металлу. А поскольку у меня возникли некоторые сложности с окраской модели, я хочу немножко загрязнить модель, чтобы скрыть свои косяки. И при помощи широкой кисточки и воздуха из аэрографа я нанесу жидкость для пачкания в виде брызг. Пока я готовила видео, в сети появились первые кадры первых леопардов в Северном Причерноморье. И цвет грязи, да и вообще цветовая палитра в целом у меня получилась очень даже похожей. И вот таким у меня получился танк «Леопард» от фирмы «Итальери» или же «Звезды», кому как больше нравится. И этот танк вышел довольно мрачным, грязным и соответствует своей натуре. До новых встреч. Пока-пока. А купить такие модели можно в магазине «Модельная лавка». Ссылочка есть в закрепленном комментарии.